3, 4. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Сегодня мы разжигаем костер, на чем? На нашем дачном прекрасном участке. В вечернюю погоду. Мы снимаем бумагу, обыкновенную газету и строим домик. Домик из палочек, щепок, не пригодившихся, что деревяшек. Так как деревяшек мало и не пригодившихся щепочек, мы будем использовать горелку. Горелка бытовая, 1 штука. В горелку входит газ и горелка. Вот. Накладываем домиком, обратите внимание, так домиком выкладываем. Ну, не домиком, а так как? Шалашиком, верно. Шалашиком, вот так. Деревяшки. Так как, чтобы быстрее костер просто разжегся, можно было еще найти, конечно, других ненужных деревяшек и различных мелких щепок. Но откуда эти деревяшки? Так как был ремонт. Естественно, так как был ремонт, деревяшек стало очень много. Мы воспользуемся нашей бытовой горелкой. Воспламенив горелку, мы ее подносим к нашей бумаге. И таким вот образом мы разжигаем наше пламя. Пламя чуть поменьше. Поддаем газку. И пламя что делает? Увеличивается. Таким образом костер становится большим и огненным. Всего хорошего!